Кто ответит за смерть Рифата Даутова и Минияра Байгускарова? Здравствуйте. Я задаю этот вопрос не просто как гражданин, а как представитель народа, которому отказано в базовом праве быть услышанным. Рифат Даутов, фигурант баймакского дела, был задержан ОМОНом 25 января 2024 года в деревню Новые Чебенки, доставлен в автозаке и на следующий день найден мертвым. По официальной версии от инфаркта, но независимая экспертиза выявила как минимум 48 признаков травматического воздействия, включая множественные кровоизлияния, синяки диаметром не менее 3 см и потерю более 5 литров крови. Эксперт заключил, что смерть наступила в течение примерно 5 часов после избиения. Минияр Байгускаров был также фигурантом дела и по свидетельствам покончил с собой после давления со стороны силовиков. Мемориал признал Рифата Даутова жертвой политически мотивированного преследования. Спецдокладчица ООН включила события протестов и смерть Даутова в официальный отчет о нарушении прав человека в России. Amnesty International заявила о неоправданной силе против протестующих и требовала беспристрастного расследования. 24 июня 2024 года следователь отказал в возбуждении уголовного дела как по факту убийства, так и по факту превышения полномочий со стороны силовиков. В объяснении следствия фигурировали лишь официальные версии – инфаркт и отсутствие доказательства преступления. Кроме того, правительственные телеграм-каналы бездоказательно распространяли информацию о том, что погибший якобы умер от алкогольной или наркотической интоксикации. Версии официально неподтвержденные и отвергнутые родственниками. Родственникам отказали в осмотре тела без сопровождения. Похороны проходили в условиях массового присутствия ОМОНа, им было запрещено собраться с людьми, чтобы не позволить публичной траурной демонстрации. Смертельная стратегия безнаказанности, действия, схожие с похищением и избиением, не повлекли уголовного дела. Подмененное расследование, отсутствие доступа адвоката, противоречивая судебная медицинская экспертиза и отказ рассматривать независимые данные. Молчание власти ни глава республики, ни прокуратура не дали внятного ответа и не инициировали процесс. Почему продолжают молчать следственные органы, прокуратура и глава Башкортостана? Почему следствие игнорирует экспертное заключение о насильственном характере смерти? Почему не возбуждены дела по фактам фальсификации протоколов пыток, давления на фигурантов? Что должно произойти, чтобы виновные, реальные люди, а не фиктивные обвиняемые, были привлечены к ответственности? Сколько еще нужно убитых башкир, чтобы система вспомнила слово «справедливость»? Мы не забудем Рифата и Минияра. Это не статистика, это символы борьбы за правду. Если государство не может дать ответ, мы возьмем слово. Мы требуем независимого расследования. Прекратите издевательства над законом и народом. Справедливость – это не просьба, это требование народа. Подпишись на «Свободный Башкортостан».